из золота для выплаты жалования наемной шведской армии, призванной на помощь для борьбы с поляками. Из государственной сокровищницы в переплавку на монетный двор было отправлено множество золотых предметов и среди других сделанные из чистого золота. В новом такие, Степа Вилсы. Конечно, тепло. А если еще и сервис в подарок? Сервис в подарок? Вот это Сармат шот. Первый официальный дилер Kia в Новосибирске. Автоцентр Сармат. Двойная выгода за трейд-ин. Твою мать! I can't believe the night lay waste to all we'd given. I can't believe myself. I never thought that this would be our end, but it's nothing new. Добрый вечер. Здравствуйте. С Новым годом. Сотка здесь. Маленько выпили. Ой, блядь. Как зовут? Паша. Юра. Пионерский 45. Паша, левый поворот покажи. Чё ладно-то, блядь? Я тоже водитель. Ну, я понимаю. Слышь, Паш, ты не пьян нихуя? Я нет. Не уколот. Нет. Да я сам за руль сяду. 25 лет стажу. Вправо уходи. Потом. Сейчас поздно. Паша. Алло. Что такое-то? Ровно. Дыши. Молодец, город знаешь. 20 лет такси. Гонишь? Нет? 20 лет не бывает такое. Бывает. Не урагане, а люди. Лобановский работал, нет? Что? У Лобановского работал в такси, я тебе сказал. А. Тормози, а. Влево. Сказал тормози. Ну. А вот сейчас Паша
я тебя буду пиздить. Потому что ты, сука, датая, Кто да? тварь ебаная, блядь. Ну-ка выйди, пидор.